Фу, появился пластилин. Ничего себе. Круто. Будем распаковывать его? Да. Покажи упаковку. Что за пластилин? Плей-До. Будем с тобой торты до печенья лепить. Ты рада? Побежали за стол? Будем там распаковывать? Дождались? Ага. Будем открывать пластилинчик Плей-До. Не получается. Не получается? Давай, мама тебе поможет. На. Ого, что там у нас? Ну-ка, давай. Так, наверное, не получится. Давай, вытаскивай. О, что это? Скалка. Надо открывать. Давай хорошенько рассмотрим, что там. Получится у тебя открыть? Нет. Сейчас откроем. Получается. Вот. Здесь всякие формочки и скалка, да? Покажи, какие формочки. Ой, сердечко. Квадратик, тарелочка. Это шприц. Делать украшения для тортов, вот для таких. Звездочка, кружочек и лопатка, чтобы выпекать печенье. А это что у тебя? Скалка. Классно. Ты смотри. Да, пластилинчик катать вот так, да? Да. Ну, давай доставай, что там еще в этой коробочке. Ого. Это противень, на который делать печеньки, да? Да. Угу. А это пластилин. Давай, доставай еще. Там должен быть пластилин. Смотри. Зеленый и зеленый. А где же желтый? Там еще в коробочке остался. А, вот. Ну-ка, перечисли все цвета. Давай коробочку подальше уберем. Или там еще что-то есть? О, еще один цвет. Ну, классно. О, Какие цвета у нас тут? Перечисли цвета, пожалуйста. pink, Розовый. yellow, Где же ты yellow? green, Green. Зеленый. Давай по-русски. purple, Purple. Фиолетовый. желтый, Ж- yellow, Ага. голубой, А пусть будет blue. blue. Да. Ну что, будем делать печеньки-тортики? Да, открывай. Пластилин у нас открыт. Ксюша раскатывает, да, Ксюнь? Скалкой. Тебе нравится? Да. Да. Ой, сколько у тебя уже. Давай тортик собирать. Такой. Ну, какой? Покажи. Фиолетовый? Да. Давай. Большой. Большой. А можно делать печеньки, можно делать тортик. Что будем делать с тобой? Ой. Звездочка. Только переверни ее, Ксюш. Неправильно делаешь. Вот так, да. Ну-ка, давай посмотрим, что у тебя там получится. Ух ты! Убирай. Вот такая у нас звездочка. Где будем ее выпекать? Вот сюда. Так. Такая вот звездочка. Убери руку, Ксень.
печеньки здоровские получились, да? Клади, давай теперь лопаточкой их выложим по тарелочкам и пойдем кормить наших. Бери лопаточку. Вот. И пойдем кормить наших куколок, да, дочь? Да. Да. В тарелочки клади, где у тебя тарелочки. Какую тарелочку, в какую хочешь. Положи просто на досточку. Мама съест. Да? Такой классный наборчик. Да? Куколок. Скажи ребятам пока. Пока. Ставьте лайки, подписывайтесь на канал. Всем пока. А воздушный поцелуйчик по традиции. Молодец.